Всем привет! Сегодня приготовим ребрышки в кисло-сладком апельсиновом соусе. Они ароматные, аппетитные и очень вкусные. Приготовление совсем несложное. Они отлично подходят для праздничного стола и не только. Сначала подготовим ребрышки. 1 кг свиных ребрышек кладем в кастрюлю. Все заливаем водой. Солим примерно половиной столовой ложки соли. Кладем лавровый лист и 8 горошин черного перца. Все ставим на огонь. Когда вода закипит, уменьшаем огонь до минимума и снимаем пену. Варим ребрышки под крышкой примерно 50 минут. Ребрышки сварились. Вынимаем их из кастрюли. Бульон не выливайте, на нем можно сварить очень вкусный суп. Ребрышки накрываем крышкой, чтобы не заветривались, и оставляем остывать. Готовим маринад. С одного апельсина снимаем цедру с помощью мелкой терки. Снимаем только оранжевую часть. Разрезаем апельсин пополам. С одной половины выдавливаем сок. Вторая половина нам не понадобится. Сюда же добавляем 2-3 зубчика чеснока. 1 столовую ложку молотой сладкой паприки, 3 столовых ложки соевого соуса, 1 чайную ложку горчицы и 3 столовых ложки меда. Все перемешиваем. Остывшие ребрышки нарезаем на порционные куски. Все складываем в миску. На ребрышки наливаем приготовленный маринад. Перемешиваем и оставляем мариноваться примерно на 1 час. Также такие ребрышки можно приготовить заранее и оставить мариноваться на всю ночь в холодильнике. Уже замаринованные ребрышки выкладываем в форму для запекания. Сверху все поливаем оставшимся маринадом. Все ставим в духовку, разогретую до 200 градусов. Запекаем приблизительно 15 минут. Будьте внимательны, не пересушите мясо. На стол ребрышки подаем с картошкой. С одной стороны блюда выкладываем вареный картофель. С другой стороны выкладываем приготовленные ребрышки. Блюдо готово, подаем его на стол. Ребрышки в маринаде получились очень вкусными, сочными и ароматными. Они прекрасно подходят для праздничного стола. Вторыми приготовим тефтельки с яйцами. Это очень вкусное блюдо, которое прекрасно подходит для ужина всей семьей. Готовится несложно и получается сытным и ароматным. Сначала подготовим все ингредиенты. 2 луковицы среднего размера нарезаем кубиками. Одну используем для приготовления тефтелей, а вторую для пассировки. Готовим тефтельки. В миску кладем 350 грамм фарша. Я использую свиной. Солим фарш примерно 1/4 столовой ложки соли. Перчим черным молотым перцем. Насыпаем 2 столовых ложки молотых сухарей. Сюда же добавляем мелко нарезанную небольшую луковицу. Все перемешиваем. Вместо сухарей можно использовать 2 ломтика размоченного белого хлеба. Из приготовленного фарша формируем маленькие тефтельки. На хорошо разогретую сковороду с растительным маслом кладем приготовленные тефтельки. Обжариваем тефтели со всех сторон до красивой золотистой корочки. Готовые тефтели снимаем со сковороды. В сковороду кладем оставшийся нарезанный лук. Пассируем до золотистости.
К луку добавляем приготовленные тефтельки. Перемешиваем. Сюда же в сковороду добавляем 1 пол-литровую банку консервированной фасоли в томате. Перемешиваем, накрываем крышкой и готовим на маленьком огне примерно 2-3 минуты. Тефтели с фасолью уже разогрелись, разбиваем к ним 4 яйца. Яйца немного солим. Сковороду накрываем крышкой и готовим на маленьком огне до готовности яиц. Блюдо готово. Нарезаем небольшой пучок зелени. Я нарезала укроп. На стол блюдо подаем в горячем виде. При подаче посыпаем зеленью. Тефтели с яйцами получились очень вкусными и ароматными. Сытность блюду придает мясо и фасоль. Готовится оно несложно и достаточно быстро. Это отличный вариант ужина для всей семьи. Третьим приготовим быстрый ужин за 20 минут с замороженными овощами. Этот рецепт меня всегда выручает, когда нужно приготовить что-то быстрое, вкусное и сытное. 2 сардельки чистим от пленки. Подготовленные сардельки нарезаем кружочками. На сковороду наливаем немного растительного масла и кладем нарезанные сардельки. Обжариваем их примерно 2-3 минуты с двух сторон до румяной корочки. В сковороду к обжаренным сарделькам насыпаем 400 грамм смеси из замороженных овощей. Я использую мексиканскую смесь. Все перемешиваем. Овощи могут быть как замороженными, так и уже размороженными при комнатной температуре или в холодильнике. Сюда же добавляем 150 грамм хорошо промытого риса. Это 1 200-граммовый стакан. Все солим примерно 1 чайной ложкой соли. По желанию добавляем 1 чайную ложку итальянских трав. И добавляем 1 столовую ложку томатной пасты. Все заливаем кипятком. Рассчитывайте так, чтобы воды было в 2 раза больше, чем риса. В нашем случае 300 мл. Все перемешиваем и накрываем крышкой. После закипания огонь убавляем до минимального и тушим примерно 20 минут до испарения всей жидкости. Если нужно, то в процессе приготовления еще раз перемешиваем все лопаткой. Ужин с замороженными овощами получился очень вкусным и сытным. Готовится он несложно и не занимает много времени на приготовление. Также такое блюдо можно приготовить без сарделек или заменить их отварным мясом.